Лекарство от кашля, которое лучше антибиотиков. Я Марк, мне 16, у меня много полезной информации, подписывайтесь. И это кофе с медом. В 2011 году было проведено исследование в Тегеране. Там исследовали 97 пациентов на предмет постинфекционного кашля. Дуэт кофе и меда оказался эффективнее антибиотиков и плацебо. Натуральная медицина не только по-настоящему полезная, но и очень вкусная. Всем здравия!